когда небо сливалось с землей в разливе голубого цвета, я тихо вглядывалась в мир при утреннем рассвете. Здесь была только степь, алмазный снежный проблеск. Теперь я буду впредь запоминать этот чистый воздух. Благодарю за все, что послано мне свыше, за то, что взор мой полон света, за то, что ценности не стали ниже, и что душа моя в расцвете сил, добра, любви. И ты, мой друг, все это сбереги, ведь в мире грязном и порой чужом трудно вернуть себя потом. Природа — лучший лекарь человека. Ты лишь люби и благодари Всевышнего за это. И все получится, что пожелаешь себе и людям, которых уважаешь. Жизнь — уникальный дар, не просто случай. И мудрости, и знаниям научит. Ты в чистоте свою хранилишь душу, и твой покой навек никто уж не нарушит. Живи.